Вселенская Троицкая родительская суббота. Кого и как поминать? Перед Троицей всегда отмечается родительская суббота. И в 2019 году она будет проходить 15 июня. В этот день принято поминать всех покойных христиан, вне зависимости от конкретной конфессии. Поэтому полностью эта поминальная суббота перед Святой Пятидесятницей называется Вселенская Троицкая родительская суббота. В храме проходит особое богослужение, Вселенская панихида, на которой следует обязательно побывать. Это помогает справиться с грустными мыслями и помогает настроиться на светлые волны. Итак, когда перед Троицей родительская суббота? Этот день наступает ровно за сутки до праздника Троицы, а Великая Троица, в свою очередь, через 50 дней после Пасхи. И в 2019 году, напомню вам, что 15 июня это будет Троицкая родительская суббота, а 16 июня, соответственно, будет Троица. Теперь давайте поговорим о том, как же поминать усопших в родительскую субботу. Церковь называет ушедших людей не умершими, а усопшими. Ведь душа человека бессмертна, а значит, она просто ушла, а тело человеческое усопло. Вот почему мы можем и должны поминать своего близкого. Родственник ли он, друг ли вам или просто хороший человек. Поэтому, друзья, полезно знать, кого и как поминают в родительскую субботу перед Троицей. Как уже и говорилось, поминать можно любого умершего христианина. Обычно церковь предлагает такой критерий: всякий крещенный человек уже христианин. Есть еще одна важная оговорка, связанная с тем, кого поминают в субботу перед Троицей. Именно самоубийств вспоминать не принято, поэтому это весьма деликатный и в некоторых случаях даже, знаете, делаются исключения, поэтому лучше спросить дополнительного совета у священника. Верующему человеку непременно стоит попасть в храм. Благо, суббота – это выходной день, поэтому все возможности для этого есть. Вселенская панихида начинается утром, примерно в 8 часов 30 минут, то есть где-то в 8:30. Предварительно лучше уточнить расписание, зайдя в храм накануне, потому что в некоторых церквях, в некоторых храмах может начаться Вселенская панихида и в 8 часов, где-то и раньше. Кстати, накануне вечером лучше подать и записку с именами упокоенных. На ней просто пишут полное имя человека на старославянском языке, например, Татьяна, Борис, Феодор. После службы не стоит предаваться пьянству, да и вообще потреблять пусть и немного, но крепких напитков. Не нужно это делать. Подобные традиции восходят отчасти к языческим, а отчасти к советским временам. Если вдуматься, то что даст усопшему, друзья, ваше застолье? Тогда как же себя вести в поминальную субботу перед Троицей? Следует провести этот день скромно, помолиться в храме и, например, вот мы вам предлагаем такую молитву. «Помяни Господи, называйте имя раба Твоего, и упокой души его, и прости ему прегрешения его, вольные и невольные, во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь». Еще один важный момент, связанный с поминанием в родительский день на Троицу, как и в любой другой, это раздача милостыни. Делать это нужно от чистого сердца, без какой-либо мысли о жадности и тем более корысти. Причем милостыня может выражаться не только в деньгах, но и в любом посильном поступке, например, оказанию помощи нуждающимся человеку. Возникает ли вопрос также, можно ли ходить на кладбище в Святую Троицу? Это тот редкий случай, когда ответ однозначный – нет. Сам светлый день Святой Пятидесятницы не принято посещать кладбище, прибираться на могилах и поминать усопших. А ведь, как известно, на самом деле очень часто люди именно этим и занимаются. Причем народная традиция это идет с давних времен. Почему так? Объясняется все очень просто. Правда, для этого нужно вспомнить нашу историю. Исторически так совпало, что День Святой Троицы отмечается примерно в то же время, когда славяне приветствовали наступление русальной недели. По народным приметам считается, что в это время души усопших окончательно покидают земные пределы и отправляются в свое новое пристанище. А русалки и водяные наоборот выходят из своего морского царства, чтобы заманить случайных путников на дно. Вот почему и накануне Троицы, и в сам этот день люди по старому обычаю все еще продолжают ходить на кладбище.
К тому же выпадает выходной, да еще и на улице достаточно тепло, ведь наступает лето. Однако важно понимать, что для поминания есть специальная Троицкая родительская суббота. Более того, дух этого праздника не вполне соответствует тем чувствам, которые охватывают на могиле близкого человека. Конечно, жизненные ситуации не всегда можно свести к общему знаменателю. Так, например, поминать человека, если годовщины или 40 дней выпали как раз на Троицу. Лучше, конечно, уделить внимание этому событию, однако и про праздник забывать не стоит. Если же есть какие-то у вас сомнения, можно просто посоветоваться со священником или духовно близким человеком. Знаете, что доброе слово иногда помогает сориентироваться в ситуации, да и вообще теплое общение, несомненно, друзья, сближает людей. Ну, теперь вы знаете, друзья, когда в июне 2019 года будет Вселенская Троицкая родительская суббота. Ну, а с вами был канал Эзотерика для тебя. Друзья, у нас всегда много информации, поэтому подписывайтесь на наш канал, чтобы ничего не пропускать. Ставьте лайки, если вам понравилось это видео, ну а также пишите ваши вопросы и комментарии. Друзья, мы прощаемся уже и услышимся в следующих эфирах. Пока-пока!